Всем привет, с вами Макс, Тапочек. Итак, сегодня мы будем пытаться сделать двигатель Стирлинга. У меня завалялась такая жестяная баночка из-под горошка «Веселый фермер». Видать, очень веселый. Итак, была она откупорена консервным ножом. Далее просто взял плоскогубцами крышку и оторвал ее. Остатки жести заусенцы просто загнул плоскогубцами вовнутрь. Итак, далее взял картон и вырезал две окружности. Миллиметра на 2-3, чуть меньше, чем внутренняя окружность самой банки. То есть заходят, ложатся как положено. Вот. Этот же картон мы будем использовать для создания вот такого, похожего вытеснителя. Это была пробная версия. Значит, склеился это будет все листом А4. Как размечать лист А4 под наши окружности, сейчас я вам покажу. Итак, значит, будем обшивать наши окружности. Чтобы узнать длину окружности, нам надо знать формулу 2πr, либо же 2d. Диаметр у наших окружностей порядка 80 мм. Если 80 мм умножить на число π, это 3,14, получится порядка 251 мм. Берем линейку, берем лист А4. Отмеряем 251 мм. Так. Поскольку мы будем с нахлестом все делать, сделаем 255. Думаю, нас за это никто не обвинит, хуже от этого не станет. 255. 255. Готово. Это будет лишним, это мы сейчас с помощью ножика удалим. Почему именно ножика? Потому что у меня нету длинных ножниц. Так. Красота. Теперь нам надо отметить часть, которую мы будем заворачивать. То есть, вот эти вот лапки, назовем их так. Сколько они? Допустим, возьмем их где-то сантиметр. 10 миллиметров нам, думаю, более не понадобится. Итак, опять же, отмеряем 10 миллиметров. Сначала по одному краю, второй край не трогаем. Потому что еще надо высоту рассчитать. Итак. Готово. Теперь нам надо узнать приблизительную высоту нашего вытеснителя. Все это будем брать на глаз. Я думаю, возьмем высоту банки и отнимем где-то порядка 1,5. Давайте внутренне возьмем. Что нам говорят? До заусенец 68 миллиметров. Так, где-то 60 миллиметров чистыми, минус где-то еще. Возьмем 50. Да, наверное, возьмем 50. Это где-то на 20 сантиметра меньше, чем максимальная возможная. Или даже 55. Ходить будет надо. Ладно, возьмем 50. Делаем 50 миллиметров. Отмечаем. Попробовать 55 здесь, что ли. Ладно, пробуем 50, будет мало, переделаем. 50. 50. И еще 1 сантиметр, то есть 10 миллиметров отступаем на усики на второй окружности. Готово.
сравнению с прошлым вытеснителем, конечно, поменьше получился, но посмотрим, что из этого выйдет. Прошлый потерпел крах. Там просто слишком большой зазор оставил для сальника. Вот. Отбабахиваем все лишнее. Готово. Так, что нам осталось? Теперь у меня есть маленькие ножнички. Делаем зубцов. Ну, где-то каждые, ну, сколько, наверное, каждые 5 миллиметров вдоль всей окружности будем делать зубцы. Для начала можно даже заранее завернуть, чтобы легче было. То потом будет очень-очень неудобно. Люблю чертить ручкой, потому что потом очень легко все заворачивается. Ручка продавливает волокна. Все как положено. Вот. Есть контакт. Ну, в принципе, наверное, ну, попробуем. Может и мало. Попытка не пытка. Так, теперь поехали нарезать каждые 5 миллиметров где-то. Вот я уже дорезаю вторую сторону. Вышло вроде как неплохо. Вот такая вот интересная, можно даже назвать змейка, что ли. Вот. Итак, крепиться же она будет сверху вот таким вот макаром. А как хорошо получается. Очень неудобно, правда, но и захват есть. Отлично. Вот так вот оно выйдет. Очень удобно. Пойдет. Итак. Так, продолжаем. Берем теперь клей. Густой ПВА я взял. Можно на суперклей, можно на дракон. На любителя. Самое оптимальное это вообще брать карандаш. То есть клей-карандаш. Намазал по контуру и быренько прилепил. Сохнет быстро. Ну, поскольку мой карандаш засох, в смысле клей, чтобы пошляки ничего не подумали. Вот. Начинаем по чуть-чуть клеить. Можем тонким слоем, чтобы быренько засыхало. 2 дня не хочется с ней мучиться. Начинаем. Приклеил, подвернул. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Тут работы на час. Если понимать, что куда. Двигайся.
Да. Нормально, нормально. Можно поставить аккуратненько. Потом желательно тряпочкой протереть. Я лентяй, за тряпкой идти в лом. Вот. Ну, вроде весьма неплохо. Подтягиваем где надо. Перетянул. Ну, вот так вот, как-то так. Вроде ничего. Начало мне нравится. Так. Во второй же окружности надо найти центр. Я их вырезал на глаз. Так что сразу определить тяжело. Если бы циркулем выводил, то центр был бы уже намечен. Так, 7. Пускай будет 7,6. 38 миллиметров это тут. И можно сделать вот так вот. Раз. Два. Три. Ага, как-то косо получается, однако. 4. Хотя нет, вот вроде как прорисовывается центр наш. Ты просто скосил минимально. Да, приблизительно здесь. Значит, здесь надо сделать небольшое отверстие. Итак, вытеснитель наш готов. Полностью вам весь ход решил и не показывать. Итак, видео длинное. Вот такой вот замечательный. Подсохнет, немножко подровняется. По поводу входа в банку, я думаю, то, что надо, получилось. Как вариант, мне кажется, то, что надо. Большую скорость, конечно, думаю, не разгонит, потому что зазоры маленькие. Если банально не будет успевать спускаться вниз, то, мне кажется, должен работать стабильно. Вот. Все, кисточку мы моем, клей закрываем. Итак, продолжаем изготовление. Я нашел крышку вот такую, простая пластиковая крышка от советских бутылей, да и нынешних. Вот. Проделал в центре тоненькое, маленькое отверстие, чуть больше диаметра лёвски. Мы продеваем. Тут очень главное, чтобы все было в притирочку. Вот. Работает, ездит. Сейчас мы еще сделаем для клапана, так сказать, отверстие. Для этого я нашел вот такой вот, от капельницы вырезал трубочку, так сказать, из капилляра. Сейчас посмотрим, с какой стороны его разместить лучше будет. Наверное, вот так вот. И где-то вот тут вот мы его и поставим. Жалко, крышка немножко прогибается. Но это уже мелочь. Я думаю, работе это никак не повредит. Итак, делаем наметку маркером. Наведем чуть-чуть. И чуть-чуть меньше этого диаметра мы сейчас вырежем.
Итак, мы вот таким вот пистолетом строительным силикона, для силикона, приклеили в колбу, проверили, чтобы все было герметично. Для того, чтобы сюда можно было наливать воду, и она не попадала затем в саму банку, решил приклеить еще вот такой вот навесной небольшой, я даже не знаю, как его назвать. Ну, пускай будет как-то... Зараза какой, не хочет двигаться. О. Это колпачок от шприца. От капельного. Ну, капельницу использовал. Сколько? Вот. Теперь все это дело по кругу мы сейчас зальем силиконом. Хорошо, не жалея силикона. Все-таки куда дороже наша работа стоит, чем силикон. Подровняем ее, чтобы она ровненько стояла. Чем ровнее будет стоять, тем меньше трения. Вот так вот вроде. Так, вот так вот относительно немножечко сюда. Вот так вот. Ждем, пока застынет. Итак, ну, чтобы не мучиться с пайкой, почему я взял пластиковую крышку наверх, мы просто взяли и изолентой примотали ее к банке. Все получилось очень герметично, плотненько, хорошо. Все работает. Вытеснитель поднимается, опускается, все как положено. Герметично, хорошо. Дул сюда, воздуха капелька буквально туда выходит. То есть сейчас будем пробовать на работу. Первые испытания прошли даже более чем успешно. Вот. Затем я вырезал два бруска вот таких деревянных и засверлил в них отверстия. Отбил электрод, хотел найти спицу велосипедную, не нашел. Отбил электрод, хорошо его зачистил наждачкой, помыл. Затем изготовил из кабеля, из оболочки кабеля, из резиновой, вот такие вот упорчики. Они вроде как неплохо сидят. Вот. Заходит ось наша и вращается. Что пока вроде все подвигается на ура. Так, вот на чем я остановился нынче. Сделал я, выгнул ось как надо. Вот. Просверлил двух металлических, это трансформаторные пластины. Вот, металлические, ржавые где-то валялись. Вот. Просверлил отверстие. Буду сейчас думать, как что цеплять. Значит, с прошлой, сейчас покажу, с прошлого двигателя у меня остался, видишь, сюда кастрюля. Вот. Такая штукенция от шприца. Я ее попробую как-нибудь использовать для работы толкателя. Думаю, получится соединить, получится весьма неплохо. Ну вот, пошел пробовать дальше. Ну вот, собственно, наш двигатель Стерлинга и в сборе. Так, что у нас получилось? Мы закрепили выталкиватель, закрепили клеенку на нашем жерле с помощью резинки. Чтоб такого еще рассказать. В принципе, все. Значит, закрепляли как? Когда нижнее положение вытеснителя, то есть когда он ко дну, соответственно, наше колено было в опущенном положении. Вот. Привязали. Тут, соответственно, также. С виду все должно работать. Сейчас будем проверять.
Так, ну что, пробный. Как видим, все работает. Как и обещал, скорость небольшая, из-за того, что вытеснитель медленно опускается. Ну, зато работает. Ну вот и все, с вами был Макс, Тапочек. До скорых встреч.